Здравствуйте! В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Кристина Якупова. Коротко о темах вечернего выпуска. Перспективы дальнейшего развития работы компании «Атомредмедзолото» обсудили в республике. 105 лет исполнилось со дня образования дежурных частей в системе МВД России. Нерюнгринские школьники победили в конкурсе «Моя профессия IT». В Якутии проходит научно-практическая конференция «Чугуновские чтения». В Нерюнгринском районе прошла экспедиция по изучению мест обитания азиатской дикуши. В Москве прошла встреча главы Якутии Айсена Николаева и посла Китайской Народной Республики. Стороны обсудили вопросы торгово-экономического, транспортного и культурного сотрудничества. В первую очередь говорили о проекте железнодорожного мостового перехода Джиленда-Махэ, соединяющего Россию и Китай. Реализация проекта сократит путь якутских грузов по БАМу и Транссибу на 2000 километров и увеличит вывоз грузов из Южной Якутии до 10 миллионов тонн в год. Якутия также видит китайских инвесторов в качестве резидентов Тор-Якутии и считает разработку совместной программы по сохранению перелетных птиц, в частности, белого журавля, одной из перспективных инициатив. Этим летом Якутия ждет братские провинции Китая на деловой форум. Он укрепит побратимские отношения. Мы можем совместно развивать инфраструктурные сооружения, которые соединяют наши страны, во-первых. Во-вторых, конечно, мы будем развивать руднодобывающие проекты и перерабатывающие, и сельское хозяйство, скотоводство, туризм. Я думаю, что у нас очень широкий горизонт совместной работы. Мы будем, совместно с вашей страной, рассматривать каждый конкретный проект. Конечно же, нас интересует развитие наших культурных, гуманитарных связей, начиная от продолжения сотрудничества по играм «Дети Азии», заканчивая уже вопросами, например, продвижения якутского кино. Уверен, что и развитие туризма, международного туризма, ориентированного на китайский рынок, конечно же, тоже это то будущее, которое мы должны уже развивать сегодня. Освоение новых месторождений принесет пользу экономике Якутии. Об этом глава республики Айсен Николаев заявил в ходе встречи с гендиректором компании «Атомредмедзолото» Владимиром Верховцевым и первым замгендиректора компании Алексеем Шеметовым. В ходе встречи обсуждались перспективы дальнейшей работы компании в регионе. Важно, что «Атомредмедзолото» уже сейчас активно участвует в социально-экономическом развитии Алданского района. Особое внимание уделено и деятельности Эльконского ГМК по комплексному изучению и освоению месторождений урана и золота. Предприятие по итогам прошлого года добыло в республике первые 500 килограммов золота. Постоянный представитель республики при президенте России, председатель Единого координационного центра Якутии Андрей Федотов провел очередное заседание оперативного штаба республики по оказанию материально-технической помощи участникам СВО от республики. На встрече присутствовали бойцы специальной военной операции, которые прошли курсы в Центре обучения операторов информационных систем Якутского колледжа связи и энергетики. 9 выпускников, которые успешно справились с экзаменационными испытаниями, получили сегодня удостоверение беспилотного летательного аппарата. Лучшим 2 ученикам Андрей Федотов вручил именные беспилотники. Напомним, Центр обучения операторов информационных систем в Якутии был создан по поручению главы республики Айсена Николаева. Руководитель регионального исполкома «Народный фронт» Валерий Лютый благодарен якутянам за поддержку участников специальной военной операции. Он отметил, что Народный фронт работает, чтобы простые люди чувствовали поддержку, чтобы люди жили лучше. Простым людям, я еще раз говорю, низкие поклоны, благодарить. Ну и, конечно же, тем ребятам надо помогать, семьям, которые возвращаются сейчас с передовой. Это наш долг, те, которые сейчас в тылу. И вот Народный фронт, название сейчас оправдывает себя тем, что действительно это второй фронт. Мы не должны допустить, чтобы нас разобщили. Мы должны единственно быть едине вместе всегда. Наш многонациональный народ
А в республике у нас сейчас, еще раз говорю, отмечается у нас порыв людей, помощи нашим воинам на передовой. И все понимают, что наше дело правое. И, как мы всегда говорим, победа будет за нами. Банки России предоставили участникам спецоперации и членам их семей кредитные каникулы на сумму 69 миллиардов рублей с конца сентября 2022 до 28 февраля 2023 года. Помимо этого, Банк России привел данные о реструктуризации кредитов. Без учета кредитных каникул, которые были оформлены в связи с началом проведения специальной военной операции, за февраль банки реструктурировали 54 тысячи кредитов россиян на 26 миллиардов рублей. Эти сотрудники не выслеживают преступников, не участвуют в погонях, но зачастую именно от быстроты принимаемых ими решений и их хладнокровия зависит жизнь граждан и самих полицейских. Сегодня исполняется 105 лет со дня образования дежурных частей в системе МВД России. Работа дежурного – ответственный и серьезный труд, который накладывает отпечаток на характер и жизненную позицию человека. В работу дежурной части погрузилась Валерия Наумова. В течение суток в одну дежурную часть города Якутска в среднем поступает 300 вызовов, а в праздничные и выходные дни их количество вырастает до 500. Дежурному, отвечающему на звонок, важно понять, что произошло, правильно оценить ситуацию и максимально быстро принять решение. Звонят даже не по нашей линии, но мы все равно обязаны их обслужить, проконсультировать, если требуется, либо просто кто-то хочет поговорить, кому-то очень скучно. Вот, и звонят поговорить. Ну, периодически нам звонит один мужчина и поздравляет нас, спрашивает, как у нас дела, покушали ли мы. То есть у нас даже такие бывают. Мы должны все равно ответить каждому гражданину на его вопросы, помочь ему. Это наши основные задачи, чтобы люди услышали нас, что мы их слушаем. Это главное, чтобы они понимали, что мы им хотим помочь. Дежурная часть – это сердце полиции. Смена отвечает за координацию работы всех подразделений территориальных органов внутренних дел. В состав смены входит начальник смены, старший оперативный дежурный, дежурный, инженер-электроник, помощник оперативного дежурного и диспетчер. Если вдруг вам понадобилась помощь, вы обратились в дежурную часть устно по номерам 102 или 112, то в первую очередь нужно правильно реагировать на вопросы дежурного. Они направлены на выяснение обстоятельств, которые могут помочь в скорейшем раскрытии преступления. Нужно рассказать о произошедшем как можно подробнее, в хронологическом порядке. Чем быстрее поступил звонок, тем выше шанс поймать преступников. После того, как диспетчер получает вызов, он фиксирует его в специальной программе. Далее сообщение поступает дежурному, который в свою очередь определяет, кто поедет на данный вызов. Совершилась кража. Заявитель Слепцова Ольга Сергеевна. Наша первоначальная задача – это принятие заявления, сообщения о совершении, о готовящемся совершении преступления. Ну и незамедлительный выезд следственно-оперативной группы. И также руководством наружными нарядами. То есть своевременная подача ориентировки наружным службам и то есть, доклад уже вышестоящим руководству. Чем могу помочь? Эти слова ежедневно, не одну сотню раз произносит сотрудник дежурной части управления МВД России в Якутске, отвечая на телефонный звонок. Однако не всегда сигналы сообщения о преступлениях, но тем не менее каждого здесь выслушает, подскажет пути решения проблемы и окажет квалифицированную помощь, как профессионалы своего дела и просто неравнодушные люди. Валерия Наумова, Георгий Григорьев, Якутск. Объявлены имена победителей 11-й республиканской телевизионной олимпиады по финансам и экономике среди старшеклассников. Всего в проекте зарегистрировались более 450 участников из разных районов Якутии. А в заключительном этапе приняли участие 9 финалистов, которые стали победителями 2 заочных поединков. Так, 3-е место заняла Анжелика Никифорова из Мирнинского района. 2-е место и специальный приз от Министерства экономики получила Полина Коробейникова из 15-й школы Якутска. И абсолютным победителем республиканской олимпиады стала Ольга Кардашевская из 20-й школы столицы. Отметим, что она является призером многих олимпиад, в том числе по экономике.
Победитель получила право зачисления на целевое место в финансово-экономический институт Северо-Восточного федерального университета по направлению подготовки бакалавра «Экономика, финансы и кредит». Данная олимпиада проводится в республике с 2013 года. Это у нас 11-я олимпиада. Она проводится в целях повышения финансовой грамотности для старшеклассников, повышения их знаний, общей эрудиции, креативных знаний. Можно отметить, что большее количество участников у нас это Нерюнгринский район, Мирнинский и город Якутск. Подведены итоги конкурса «Моя профессия IT». За звание лучших соревновались 225 участников. Это 75 команд в двух категориях – школьники и студенты. В конкурсе среди школьников победителями стали учащиеся из Нерюнгри. Ирина Жданова встретилась с юными разработчиками. Для того, чтобы стать победителями, нашим ребятам пришлось пройти большой путь. Они готовили проекты и полностью погрузились в атмосферу хакатона. И в результате первое место среди школьников и заслуженные награды. Это денежный приз и, самое главное, целевые места в лучшие вузы страны. Впервые учащиеся лицея приняли участие в конкурсе 4 года назад, когда были в 8 классе. Сейчас с новым багажом знаний, опытом и применением современных технологий их проекты уже собирались из передовых композитных материалов. Вместе с ребятами учился и тоже пополнял свой опыт. То есть начиная с 8 класса, каждый год мы участвовали в 9, 10, 11. И таким образом мы пополняли свой багаж знаний и применяли свои знания и навыки на ежегодном этом мероприятии. На республиканский конкурс ребята представили свой новый продукт под названием «Свои». Это веб-ресурс, позволяющий студентам развивать свою будущую карьеру и создавать единое сообщество. Одним из главных достоинств нашего проекта это является использование нейросетей, например, ChatGPT и нейросеть DALL-E для создания постов. То есть вы вводите всего 5 слов, и нейросеть вам генерирует всю статью с той темой, которую вы ему указали. Соответственно, это позволяет, например, намного меньше тратить время на создание постов. В команде 14 бит Данил – разработчик, Роман – дизайнер, Вадим – организатор и генератор идей. Их разработки высоко оценили на муниципальном уровне и в республике. На самом деле очень приятно, что такие проекты поддерживают на всех уровнях, потому что от лицея, да, который предоставляет нам и пространство для наших проектов, да, где мы их разрабатываем, до Малой академии наук в лице, например, нашего ректора Василия Климовича Павлова, в лице целевого фонда и Владимира Анатольевича, его директора, всей команды, с которой мы постоянно созваниваемся. То есть мы этот продукт разрабатываем и постоянно созваниваемся или даже периодически, когда находимся в Якутске, встречаемся лично, чтобы обсуждать какие-то доработки. Это очень классно. Финал конкурса стал самым масштабным за всю историю его проведения. Участники обучались, делились опытом и консультировались у ведущих экспертов отрасли инновационных технологий. Он объединил профессионалов своего дела и выявил лучших разработчиков среди студентов и школьников. Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри. В Северо-Восточном федеральном университете проходят дни открытых дверей. Все учебные подразделения вуза подробнее расскажут абитуриентам об институтах, факультетах, ознакомят с правилами приема на новый учебный год. Как сообщили в Центральной приемной комиссии, мероприятия посетят порядка 700 человек. Это учащиеся и учителя школ районов республики и Якутска. Первыми школьников приняли Институт языков и культуры народов Северо-Востока, Институт психологии, зарубежной филологии и регионоведения, а также юридические, филологические и исторические факультеты. Для них проведены экскурсии по учебным корпусам, по профсоюзным организациям университета. Мероприятия для абитуриентов республики пройдут до 31 марта. Каждый день, практически с 2 до 5, институты, факультеты нашего университета будут готовы встречать в своих корпусах и подробно рассказывать в целом о жизнедеятельности нашего университета. Так, сегодня, например, где-то 500 участников зарегистрировалось. И ожидаем также где-то порядка 400, 500, 600 именно в каждый день. Привить ученикам любовь к аграрной промышленности. В республике проходит 15-я научно-практическая конференция «Чугуновские чтения». Мероприятие проходит в 2 этапа. Так, первый этап прошел в 4 зонах Якутии. Наш корреспондент Галина Чекурова расскажет подробности. С целью приобщения учащихся к сельскохозяйственным наукам в республике ежегодно проходят чугуновские чтения. Первый этап мероприятия проходит по нескольким зонам. Так, в центральной зоне приняли участие более 80 человек.
Так, вот это данное мероприятие вот проводится 15-й раз имени Чугунова Афанасия Васильевича, академика и известного нашего ученого, который начал агропрофильное направление среди школ, который отмечает в этом году 35 лет. И с тех пор, конечно, проделана огромная работа именно привитию и вовлечению детей к труду именно сельского хозяйства. Участников с докладами разделили по 5 секциям: агроэкология, агроинженерия, животноводство, растениеводство и переработка сельскохозяйственной продукции и растениеводства. Станислав Данилов в течение 5 лет работал над своим докладом и изучал морфометрическое изменение при гибридизации томатов. Станислав утверждает, что актуальность выбранной темы заключается в том, что в нынешние дни все овощи прошли процесс гибридизации. Это доклад про то, что когда скрещивать два разных томата, любой овощ можно скрещивать, то получится какой-то другой томат. Изначально они были не очень пригодны для того, чтобы их есть, поэтому скрещивание – это очень актуально, именно селекция. Я уже выступаю с этой темой 5 лет, так что я абсолютно готов. Я настроен на победу. Работу участников научно-практической конференции оценивали эксперты, профессионалы своего дела в сфере агропромышленности и сельского хозяйства. Критерии оценки, они, получается, первое – это новизна и актуальность работы. Также мы оцениваем выступления, ответы на вопросы и значимость работы, и вклад участника в работу. Эти оценки, то есть критерии оценок, конечно, позволяют выявить наиболее талантливых ребят, а также подготовить ребят в дальнейшем более такой научной работе, и не только, потому что умение выступать на публике, защищать свои доклады, и, возможно, кто-то из ребят, в будущем свяжет свою работу именно с аграрной наукой. Отметим, что конференция имеет всероссийский статус. Второй этап пройдет в мае в стенах Арктического государственного агротехнологического университета в столице региона. И лучшие из лучших выступят со своими докладами. Галина Чекурова, Григорий Охлопков, Якутск. С 17 по 24 марта в Якутии состоялась уникальная экспедиция. Ученые отправились в Нерюнгринский район в поисках исчезающей птицы азиатской дикуши. В состав экспедиции вошли ученые Института биологических проблем Криолитозоны и сотрудники дирекции биологических ресурсов. Юрий Осипов с подробностями. В течение недели в лесной чаще в поисках редкой птицы. Уникальная экспедиция прошла в рамках реализации проекта исследовательской работы по оценке современного состояния дикуши. Подобное исследование в зимний период проведено впервые за 20 лет. Маршрут экспедиции с Якутска до Чульмана. С Чульмана полностью исследовали притоки реки Гарбылах. Затем группа переместилась в реку Тимптон местности и базировалась на метеостанции Якутского управления гидрометеослужбы. Весь этот путь экспедиция проделала на машинах, буранах, лыжах и пешком. Спонсировать исследование помогла компания «Полюс Алдан». Исследователи уже предпринимали попытку отыскать дикушу в сентябре прошлого года, но тогда экспедиция не увенчалась успехом. Однако же удалось выяснить, что ареал обитания птицы сократился. Участники экспедиции не стали отчаиваться, помогли очевидцы, которые внушили уверенность, что дикуша все-таки осталась. Дикуш я видел много. По 5 штук на одной елке видел дикуш. Последний раз видел дикушу вот здесь по распадочку. Осенью видел. Подошел к ней, собака ее лаяла. Так чуть-чуть рукой не достаю. Она сидит, эта дикуша. Экспедиция искала визуальные признаки пребывания дикуши. Ее следы удалось обнаружить в местности реки Тимптон, где впоследствии и обнаружили одну особь. Одна из главных особенностей дикуши – она совершенно не боится человека. Это и послужило одним из поводов ее сокращения как вида. Еще одна причина исчезновения – ее уязвимость к человеческому воздействию. Она у нас распространена в Алданском, Нерюнгринском районах, где численность в последние годы, как мы поняли, по сравнению с данными, которые мы получали 20 лет тому назад, катастрофически снижается. Поэтому необходимо обязательно
продолжить исследование. Сейчас полученные данные находятся в камеральной обработке. После подведения итогов этой экспедиции исследования в этой области будут продолжены. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Якутск. В Якутске прошел республиканский фестиваль «От сердца к сердцу» для детей с ограниченными возможностями здоровья и детей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Более 100 участников из разных уголков республики выступили с яркими музыкальными номерами, сыграли на хомусе и барабане, исполнили танцы разных народов. По итогам лучшие из лучших получили дипломы, кубки и ценные призы. Дети находятся на домашних обучениях. О том, что эти дети вышли, они все талантливые, их видели, их оценили. Это для них большая честь, большая радость. У нас призы в этом году, большой приз – это телевизор, есть пылесос большой, портативные колонки, портативные подзарядники, все нужные для детей, для интерната. Театр кукол из города Нерюнгри выступил на сцене Русского драмтеатра Якутска. Горожанам представили кукольный спектакль, которого ранее не было в столице. Это постановка по произведению Михаила Булгакова «Китайская история». Его премьера состоялась в декабре прошлого года в городе Нерюнгри. Секреты и фишки китайской истории разузнала наш корреспондент Мария Кардашевская. История театра берет свое начало в 1985 году. На сегодняшний день это единственный театр кукол в республике. У учреждения есть свой собственный бутафорский цех, в котором мастера каждую куклу создают сами. Марионетки, куклы ростовые, паркетные, ширмовые, пулемет, ветви. Для мастеров-бутафоров нет ничего невозможного, когда в их руках поролон, ДВП, дерево и клей. После того, как над реквизитом поколдовали бутафоры, за дело берется художник, который создает полный образ кукольного актера. То есть мы нигде ни у кого не заказываем, а сами все делаем своими руками. Бывает, что даже на большие какие-то мероприятия республиканские наши бутафоры как бы тоже подключаются, и у нас заказывают, и мы делаем. Ростовые, допустим, куклы. И все это бережно упаковали в специальные ящики для кукол и привезли в Якутск, чтобы порадовать жителей столицы. На сцене куклы будто оживают. Для жителей Якутска в новинку стал не только сам формат представления, но и язык его исполнения. Главный вопрос, который заинтересовал меня и, думаю, всех зрителей, действительно ли вы говорите на китайском языке? Нет, на самом деле не действительно. Вообще, когда начали ставить этот спектакль, сказали китайский язык. Ну как, мы же не знаем китайский язык. Как, где? Зашла в интернет, начала искать, вроде бы что-то нашла. Но где-то на самом деле очень сложный язык, и где-то что-то нашла, и где-то что-то использую. А остальное все я сама придумываю. На этом гастроли Нерюнгринского театра не заканчиваются. Теперь труппа отправляется в Нюрбинский улус, где 31 марта актеры порадуют зрителей спектаклем «Китайская история», а 1 апреля – «Навстречу солнышку». Мария Кардашевская, Семен Семенов, Якутск. В Якутске состоялся специальный показ нового фильма Степана Бурнашова «Айта». Это уже 13-я работа режиссера и первый фильм в жанре детектив. Частично основа сценария была вдохновлена реальными событиями, о которых режиссер узнал более 7 лет назад. Зрители отмечают захватывающий сюжет и качественную игру актеров. Фильм также показал, что якутское кино не стоит на месте и развивается с каждым годом, предлагая зрителям все более зрелищные и интересные картины. Стоит отметить, что премьера фильма «Айта» прошла на первом российском фестивале авторского кино «Зимний». Там картина получила сразу 2 приза за лучшую режиссуру и лучшую мужскую роль. Премьера в кинотеатрах республики состоится 30 марта. Показали фильм в Санкт-Петербурге, в Москве, Екатеринбурге, Новосибирске. Фильм стартует во всех кинотеатрах страны с 30-го. Стараемся сделать максимальный охват. Фильм на спецпоказах очень хорошо приняли. Фильм поняли, оставались на обсуждении, очень бурно обсуждали поднятые темы в фильме. И надеемся, и по всей России фильм примут на ура.
В 7 видах спорта соревнуются участники республиканской универсиады, которая стартовала на этой неделе в Якутске. Студенты вузов и СУЗов выявят сильнейших по 7 видам спорта. Более 700 участников съехались в столицу, чтобы определить лучших на паркете, борцовском ковре и за теннисными столами. О соревнованиях расскажет Александр Хавренко. Лучшие спортсмены высших и среднепрофессиональных заведений съехались в Якутск для участия в финале универсиады – спортивных состязаний для студентов. В течение 4 дней на различных площадках столицы пройдут соревнования по 7 видам спорта. По вольной борьбе, по настольному теннису, по легкой атлетике, многоборье готово, по настольному теннису, волейбол и бадминтон. Все отбор прошли именно среднепрофессиональное образование. И 9 команд высшее образование уже участвует. Агату, и Чигивкис и Суфу поставили 3 команды. Прежде чем попасть на финальные состязания универсиады, студенты проводили отборочные соревнования в своих учебных заведениях. И на финал поехали лучшие из лучших и сильнейшие из сильнейших. Сюда пришли к нам на финальную часть команды, которые отобрались на отборочных соревнованиях. Это среди СПО Вилюйская группа, Заречная группа, Центральная группа и город Якутск. Так что здесь слабых команд нету. Уровень подготовки у всех очень хороший. Прямо глаза радуются, можно сказать, глядя, как участвуют юные спортсмены. Каждый участник универсиады настроен на победу, но даже если не получится подняться на пьедестал почета, спортсмены не сильно расстроятся. Ведь универсиада – это хороший соревновательный опыт и прекрасная возможность пообщаться с такими же студентами из других учебных заведений. Основной вид спорта у меня волейбол. Во время тренировок волейбольных еще в баскетбол играют другие. Поэтому я иногда смотрю, как они играют, и тоже решила поиграть, посмотреть, как это вообще. Это моя первая универсиада, поэтому все равно мандраж какой-то есть, но все очень хорошо, круто, весело. С другими играть, других узнавать, как другие играют, опыт получать. Финалы состязаний пройдут 1 апреля. И из победителей будут сформированы республиканские команды для участия в студенческих соревнованиях дальневосточного и всероссийского уровня. Александр Хавренко, Илья Сыромятников, Якутск. На этом все. Наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем телеканале.